Вкусного всем. Бан Банг курица со странным вкусом еще одно название довольно простого китайского рецепта с довольно странным именем. Ничего сверхъестественного в нем нет, курицу слегка отбивают, покрывают соусом, который китайцы почему-то посчитали странным. Он придаст легкий кисло-сладкий, солено-пряный, терпко-свежий и ярко выраженный кунжутный вкус, что для китайцев необычно, так как тут сосредоточены практически все известные им вкусы. И это прекрасно, и вкусно, и просто. Ингредиенты, как всегда, в конце видео и в описании к нему. Для рецепта подойдет любая мясистая часть курицы с легко изымаемыми косточками. У меня бедрышки, может быть ножка целиком или грудка. Удалим жир и кожу. Удалим косточку, вырезав ее. Получится кусочек филе. Курицы требуется на выходе филе около 600-800 грамм. Подложкой для этой холодной закуски, а это может быть холодная закуска или иногда основное блюдо, я использую грибы. Шампиньоны грамм 300. Нарежем их пластинками. Чаще всего используют либо грибы, либо вермишель фунчоза, которую отваривают предварительно. Третий основной компонент этого блюда овощи. Я взял зеленый лук 5-6 стеблей, которые нарежем полосками. Чаще всего обработка лука в сычуанской кухне это нарезка полосками, а не колечками. Толстую белую часть лука нарезают на 2-4 полоски. Вместо лука можно использовать огурец, который также нарезают тонкими полосками толщиной менее полусантиметра. Грибы предварительно бланшируем, то есть засыпаем в горячую еле кипящую воду. Доводим до кипения и варим около 5 минут. Затем вынимаем, обязательно в холодную воду, чтобы они не размякли и сохранили форму. Пусть остынут. Затем выньте их из воды холодной. В ту же воду погружаем зеленый лук, пару стеблей, кусочек имбиря, нарежем пластинками и туда же в горячую обязательно воду погружаем филе курицы. Не солим, но добавляем шаосинское рисовое вино, что придаст настоящий китайский вкус. Его китайцы добавляют вот вообще везде. И звездочку бадьяна. Это не обязательные компоненты. Иногда, кстати, добавляют высушенную кожуру мандарина. Доводим до кипения и варим 10 минут. Затем выключаем огонь, накрываем крышкой и дадим остыть, пока курицу можно будет брать руками. Вообще тут два способа. Можно охладить тоже в холодной воде, но на мой взгляд, остывая в бульоне, она будет сочнее. Пока остывает, подготовим соус. Для этого смешаем 2 столовых ложки светлого соевого соуса, 1 столовую ложку темного, но можно и светлого рисового уксуса, 1 столовая ложка сахара, 1-2 столовых ложки чили масла. Это масло можно сделать самому. Нагреваете кунжутное масло грамм 200, добавляете стебель лука и кусочек имбиря, плюс сычуанский перец чайная ложка и бадьян звездочка. Прожариваете до коричневого цвета 5 минут, убираете, добавляете кунжут ложку, обжарьте и выключите огонь. Когда остынет, добавьте 2 столовых ложки порошка чили и дайте настояться с неделю хотя бы. Или можно заменить ложку чили масла порошком сушеного чили. 1 чайная ложка. Сделаем соус кунжутным, добавляем 3 столовых ложки тахи или любой китайской кунжутной пасты. По сути, это обжаренный кунжут, который измельчили в пасту. Добавим еще кунжутности 1 столовую ложку кунжутного масла. Кстати, паста содержит немного такого масла, так что можете не добавлять. Также добавим столовую ложку устричного соуса. Его часто заменяют на чайную ложку сухого куриного бульона. По сути, это добавка усилителя вкуса. Только в устричном в соусе он естественный, да еще и привкус морепродуктов. Кстати, у нас есть рецепт приготовления домашнего устричного соуса. Сычуанский перец столовая ложка, но мы его измельчим. Можно в ступке, как я, а можно измельчительно. А можно заменить столовой ложкой знаменитой китайской приправой 5 специй, так даже лучше добавили, перемешали. Очень густая, насыщенная различными вкусами масса. Вот почему китайцы назвали ее странной. И это еще не все. Добавим чеснок, пару зубчиков, которые раздавим чеснокодавкой. Вмешаем в пасту, она очень густая. И чтобы сделать ее более жидкой, но не потеряв вязкость, дольем ложки 3-5 бульона, в котором варилась курица. Видите, если погрузить чистую ложку, она мгновенно покроется липким соусом. Мы получили то, что надо. Тем временем курица остыла, будем обрабатывать частями. Положили, закрыли пленкой, чтобы брызги не летели по всей кухне. И отбиваем скалкой. Не сильно, но чувствительно. Требуется, чтобы мякоть начала расползаться на волокна, но при этом не превращаться в паштет. Вот приблизительно так. И чтобы помочь ей превратиться в волокна, далее нарвем кусочки вручную. В последнее время, к слову, китайцы не заморачиваются, а просто нарезают филе тонко. Получается то же самое, только без приставки битая курица. Подготовили курицу, заливаем ее соусом. Тщательно перемешиваем. И можно сразу подавать. До завтра соус потемнеет, заветрится и будет не аппетит подают на подложке из грибов или отварной рисовой вермишели. Сверху выкладываем лук или тонко-тонко нарезанные огурцы не толще лука, а сверху мясо и посыпаем еще кунжут. Будет кунжутно-кунжутная курочка, очень насыщенная вкусом, очень и не одним, при этом зная, что они разные, создается союз просто восхитительный. Не остро, но легкая острота присутствует, совсем-совсем легкая, Лук и грибы придают и свежесть, и разбавляют насыщенность. Без них было бы слишком большой взрыв для наших ощущений. Почувствуйте настоящую китайскую кухню. Мань мань ши, что значит кушайте медленно, наслаждаясь. А мы ждем вас на нашем канале Корчма. Подписывайтесь и будьте здоровы!